До Нового года остается все меньше времени, и по традиции в Управлении социальной защиты населения 15 декабря началась выдача детских новогодних подарков для детей в возрасте от 3 до 14 лет, для детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, детей с ограниченными возможностями здоровья, а также для детей в возрасте от 3 до 14 лет военнослужащих, принимающих участие в специальной военной операции на территории Донецкой, Луганской республики и Украины. Для детей из многодетных малоимущих семей и одиноких малоимущих родителей, получающих пособие на детей многодетным семьям, пособие на детей одиноких матерей и одиноких в повышенном размере. Министерством социального развития, опеки и попечительства Иркутской области за помощь в организации новогодних подарков отмечена некоммерческая организация «Благотворительный фонд Марины Седых», общество с ограниченной ответственностью «Ленэлектромонтаж» и «Аям Транссервис». В преддверии такого яркого, сказочного, всеми ожидаемого праздника Нового года от себя лично, от нашей фирмы хочу поздравить всех усть-кутян и ребятишек, конечно, с наступающим Новым годом. Пожелать всем мира, добра, счастья, любви, поддержки близких и, конечно, крепкого здоровья. Пусть Новый год принесет только хорошие события и подарит яркие впечатления. С праздником! Сегодня присоединился к числу таких очень неравнодушных коллективов, коллектив ООО «Бизнес ПИК» в лице Пичкураева Ивана Александровича, которые подготовили подарки, адресные подарки, учитывая желания детей, нашим детям-инвалидам из как раз категории семей мобилизованных земляков. 740 детских подарков подготовлены в рамках муниципальной программы «Вектор детства, семьи и материнства», действующей на территории Усть-Кутского района. Для получения подарков необходимо обратиться в Управление социальной защиты по адресу улица Речников, 5, кабинет 10 и 18. При себе иметь паспорт или иной документ, удостоверяющий личность родителей или законных представителей ребенка. Все справки по телефону 5 70 20. Мы вас ждем!